Я скажу неприятную вещь, эти слова мне будут очень дорого стоить, но истинно дороже. Россияне вообще не бьют по, по гражданским, но ну, они не бьют по гражданским специально, по крайней мере. Хочу, чтобы данное видео увидела прокуратура военная, которая этими делами всеми занимается. Почему не хочешь воевать? Историческая встреча Владимира Путина и Дональда Трампа пройдет 15 августа на Аляске. Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, я надзвичайно рада вас витаю в эфире YouTube канала Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де, як і завжди, ми будемо протистояти ворожим вкидам. До речі, не тільки російській антипропаганді. Насправді знаходиться чимало корисних дурнів, які намагаються розповісти про те, що та ні, це не кровава війна. Ви що? Це порятунок, це спасіння. І цивільні не страждають від цієї війни. Тож ми маємо камня на камені не лишити і протистояти цим вкидам. Не треба давати можливості росіянам і їхнім блазням робити із наших ворогів людей із обличчями. Допомагайте нам в тому, аби розповсюджувати якомога ширше всю правду про нашу війну, Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і коментуйте, почути і побачити, тому що ваше слово і ваша позиція украй важливі. І коли я кажу про корисних дурнів, певно, у вас як і в мене має одразу виникати асоціація про Арестовича. Сорі, але навіть після накладання санкцій, навіть після того, як він мав зникнути. Масово із інформаційного простору, так чи інакше він все ще є. І він все ще розповідає неправду про нашу війну. Нещодавно Олексій Арестович, Льоша, Олексій, Олексій Арестович заявив своїй подружки Юлії Латиніни за ден нам збігом. І, він, і вона під українськими санкціями, що Росія ніколи чуєте ніколи не б'є по цивільним. Так. Я скажу неприятную вещь, эти слова мне будут очень дорого стоить, но истина дороже. Россияне вообще не бьют по, граждански, гражданскому несмотря на то, что управляют, несмотря на то, что утверждает российская пропаганда. Они пренебрегают... Украинская. Скажем, украинская, да. Они свободно пренебрегают жизнями гражданских, если нужно поразить военные цели. Но целятся они практически всегда по военным целям. Мне неизвестен за всю войну ни один случай. А когда воздействуют средства ПВО и сбитые остатки, там, ракеты, шахеды падают на город, это одна причина поражения. Вторая причина – это то, что, ну, все-таки эта военная техника, она несовершенна. И когда ракета летит за тысячу километров, она всегда может промахнуться, попасть в живой дом, попасть там куда-то еще и так далее. Бывают ошибки наведения, когда агентура что-то перепутала, там бахнули по кафе убили кучу гражданских, а там была, там, простите, гражданская свадьба, а вовсе не восемь генералов НАТО. Но целенаправленно я вынужден, к сожалению, констатировать. Было бы удобно, если бы Путин был кровавым злодеем, из которого из-под клыков течет этот самый черная кровь, перемешанная с слюной каких-нибудь эсэсов, запавших там рептилоидов и так далее, и так далее. Но нет, российская армия не раб... как и любая армия, практически за редким исключением. сумасшедших, не сумашедших ні, робота під гражданським То що сьогодні попали, тому що цілі в основному були на в районах, де, отже, густо населено і було кілька промахів, я так розумію, прямих попадань в жилі дома. Ці же шахеди там і так далі, тому громадянський спецот в своїй постійці під шахед реактивний влітає в дім, то обрушується цілий під'їзд, ви бачили, да? І, звісно, загибнуть люди. Самом молодшим було два боди, кажуть, мальчик. Я. Не хочеться нікому бажати поганого, але цікаво було почекати, щоб він сказав, якби щось прилетіло з будинок, де Живе його вже екс-дружина і з його дитиною, чи скільки в нього там дітей? Щоб тоді це була історія про те, що вони самі намагалися збити своїми тілами російські дрони. Олексій Грестович стверджує завжди, що Путін не м'ясник, Росія не агресор. Ви просто все і всіх неправильно зрозуміли. А ми маємо історію, як знову і знову скидаються з вогу. Скидається вог з дрону на наших дітей. Ми бачимо знову і знову історії, як в Сумській області, в Харківській, в Херсонській, і в дронами б'ють по, ну, наприклад, громадському транспорту, як це відбулося днями, кожного дня, кожного без перебільшення у нас є втрати серед цивільних. Ну а бо ви говорите про те, що в них давним-давно збиті всі приціли, але дрони працюють дещо інакше. І росіяни навмисно тероризують саме цивільне населення, б'ючи дронами, б'ючи ракетами від Києва до всіх інших регіонів. Але коли ти вже давним-давно отримуєш зарплату не в гривні, а в рублях, то звісно тобі це й не буде здаватися таким страшним. Я, собственно, поэтому и спрашиваю об этом редко, потому что, с одной стороны, ну, не хочется там, выглядеть странно, рассказывая, ну, что вот, смотрите, прилетело 500 шахедов, погибло два человека, это я постреляю не по-гражданским, потому что два человека – это надо, ровно на два больше надо, чем, чем, чем хотелось бы. Но, с другой стороны, вот именно сегодня, когда погиб 31 человек, мне хотелось понять, почему это Помните, произошло? Помните разговор, это, как это аж, та история, которая была в Днепре? когда ракета российская попала в дом и разрушила в дом. Очень хорошо помню. Там, да, да, кто да, же да. не помнит. -то. Да, хорошая такая была, как в кавычках, история, громко. Но вот там погибло 70 с лишним человек, насколько я помню, за вас. Потому что ракета крупная, влетает в жилой дом, и, конечно, мама дорогая. Да, бывают промахи. Промахи, да, лекущая за собой гибель гражданских, но эта война была и есть, остается войной, где первой войной после 1945 года, где гражданских по статистике гибнет невероятно меньше, чем военных. Все, что было после 1945 года, было наоборот. Гражданских погибало больше, чем военных в любом конфликте. Только не в этом. Да, хочу напомнить, что 13 тысяч, причем это, он считает 13 тысяч жертв мирной с обеих сторон, причем это с обеих сторон, то есть там около трех тысяч приходится на Россию и на Донбасс. Я, правда, не понимаю, как они считали Мариуполь, но просто, например, только в Масуле, когда его штурмовали американцы и Иракцы, погибло 10 тысяч гражданских, так, на минуточку. Ну, там никто не стесняется, да. И вопрос газа еще, там, и во всех других мест. В Украине все-таки стесняются, в Украине бьют по военным Вопрос, как считать Мариуполь. Мариуполь остается слепым пятном. Так, цифр, разбор, просто цифр никто не знает, сколько реально погибло гражданских. И Вряд ли это будет когда-то установлено. Будут оперировать приблизительными цифрами какими-то. Ну, вот Мариуполь, пожалуй, выбивается здесь, потому что это город, который попал в кольцо окружения при куче гражданских, и по нему шло массированное огневое воздействие. Это да. Но всех остальных сюда, но даже с Мариуполем, военный гибнет больше, чем, чем гражданских. Первая война такая, 45-го года феномен. Можно, конечно, есть большой соблазн сказать, не знаю, это так сложно, это так непонятно. Все-таки у меня вообще провалиться в пропаганду россияне. Это то, что кричат, кричит украинская пропаганда и повторяют обезумевшие люди от горя, которые сидят там, видят этих детей, которых хоронят. Это кричать про вот звери, звери, путинские фашисты бьют по, -по гражданским. Но они не бьют по гражданским специально, по крайней мере. Другое дело, что их не сильно волнует сопутствующий ущерб. Вот. Ну, то есть они идут на это раз за разом. Но, честно говоря, я тоже не думаю, что они страшно этому радуются. Прямо празднуют смерть каждого украинского гражданского или каждого украинского ребенка. Это просто люди, у которых смещена целеполагание на достижение своей цели любым, любым, путем. Конечно, с минимизацией ущерба, но тем не менее, если цель надо будет достигнута, и для этого должно погибнуть на количество гражданских, они на это пойдут и идут. Но ведь, насколько я понимаю, такой модус операнди практически любой армии. Yes. Это армия никогда, ну, то есть за редкими исключениями, не стремится убивать специально гражданских. А что, например, Алексей Ростович, бесконечно любит рассказывать про наше СЗЧ. Про наші проблеми в армії, про наших людей, от все в нього, знаєте, і герой, не герой. Як тримаємось, неясно. Колись, давним-давно, коли Олексій Арістович, Альошенька, був ще Олексієм Арестовичем, і приходив до мене на ефіри, це був перший рік повномасштабної війни. Знаєте, що він мені сказав, що мене дико просто шокувало. Він каже: Маріуполь, так. Я був уверен, що таких Маріуполів буде нескільки. В тому сенсі, що нам не вдасться втримати наші території, а нам вдалось. І Маріуполь в нас один, хоча й трагедії інших, вистачає, але він все одно продовжує бачити негаразди тільки в нас. Це ми слабкі і нікчемні. А от про російську армію чомусь ані пари з вуст. Ну давайте я тоді буду замість нього розповідати, як, наприклад, учасники СВО скаржаться, що замкомандир роти вимагав гроші за можливість. Не йти на бойове завдання за кілька днів він, щоправда, загинув. І таких історій про те, як на СВО заробляють, про те, як вимагають з тебе гроші, забирають твої картки, при тому заробляють на СВОшниках всі від командира до близьких. А СВОшники це найдешевший ресурс, який часто навіть не встигає витратити власні гроші. То есть так в открытые данные денежные средства никто тут никогда не собирал. За мое время почти полтора года службы. Uh, ситуация такая, ему объясняешь о том, что вы что делаете, так то так, что я не бы готов отправлять на боевую задачу. Uh, не хочешь уходить на боевую задачу, плати. Uh, что я непосредственно сделал частично, перевел ему 130 тысяч рублей. Я сказал, остальное потом, когда получу зарплату. И вот сегодня пришел такой день, все. Надо ему платить, и я не буду этого делать. Почему? Потому что я уважаю себя, и этот момент, как говорится, надо предотвращать коррупционные действия. Я обратился к полиции, в военной полиции, сейчас новые у нас военные полиции, адекватный человек, вашу позывную. Я ему все изложил, к сожалению, даже он бессилен что-то либо предпринять. Он говорит в цвет, что там ты понимаешь, что его крышует а, руководство вышестоящее. И тут, к сожалению, ничего невозможно сделать. А, хочу, чтобы данное видео увидела прокуратура военная, которая этими делами всеми занимается. И предприняла меры, чтобы такие ублюдки, как говорится, не ходили по нашей земле и не, не засирали честь и уважение непосредственных бойцов которые воюют, которые рискуют жизнью, идут и умирают, погибают, выполняя боевые задачи. Отношения как с какими, то есть все построено на коррупционных действиях. И, к сожалению, это многие кто видит, но по приезду какой-то проверки многие молчат. А кто может сказать, тех уже заранее все знают, прячут или отправляют на выполнение боевой задачи. В связи с чем, хочу, чтобы это все увидели. Сегодня меня хотят отправить. Ну і про систему покарання вам теж ніхто, окрім нас, так красномовно не розкаже, а Збройні Сили України не покажуть. Тому що саме наші військові оприлюднили відео із телефону полоненого окупанта, де видно, як в армії Російської Федерації в другій армії світу, ніби того слова, відказникам ну, ті, що відмовляються йти в наступ, як їх вивозять у спеціальні ями. Без світла і без води. На кадрах, які опублікували українські військові, видно, як військовий СВОшник, як його словесно ображають, як його принижують та б'ють за відмову йти на штурм. До речі, ще до цього не в такій саме ситуації, але, в принципі, віталося покарання кадирівцями. Ну, оці, знаєте, особливі стосунки між чоловіком і чоловіком. І це все теж знали. И чемусь никто ничего не забуроняв. Ну чё? бабки, будем отрабатывать? Почему не хотим на шторм идти? Ты какого приперся? Почему не хочешь воевать? Лё, сказал. Ты какого приперся? Чё, Лё, сказал. Ти... Чё? Смотри на меня, я тебе сказал. Показал, какого командира не слушай. Тебе сказали воевать и ты почему на штурм не хочешь идти? Не слышу! Смотри сюда! Почему не хочешь идти на Чего молчи? Мясо. Мясо ты? Какое это мясо? А. Ты фарш! Тушенка, понял? Что надо сделать после этого, ребята? Пойдем на штурм или нет? Не слишу команди. Пойдем, так, так точно? Ты свой показав. Родину будемо защищать. Не слышу. Так точно. Ну що, друзі, готуйтесь цілий тиждень, ще один тиждень цієї війни. Ми будемо щоденно, дуже багато разів, чути про те, як американці. Зливають Україну, як Україну не покликали, на перемовини, як Дональд Трамп і воєнний злочинець Путін. Поміж собою все вирішить і тільки іншим розкажуть, як жити далі. Що й цього правди, а нічого, як і завжди, ну що будуть вимагати, чи що буде пропонувати Трамп Путіну чи Путін Трампу? Ділити українські території, на яких знаходяться українські військові, ну то хай кожен із них приїде і скаже, що збройні сили України мають вийти із Донбасу. Тож хочеться подивитися, яка буде відповідь наших військових. Тож, все, що будуть вкидати пропагандисти, все чим вони будуть маніпулювати. Ми це все знаємо. Зрештою, чи прокинеться світ після зустрічі на Алясті 15 серпня? Навряд занадто різні позиції, як у Сполучених Штатах Америки, так і у Росії. Це ж американці все ще хочуть подивитися в очі путіну, побачити там людину, компроміс. Я вже навіть не знаю, що саме. Але зрештою їх буде чекати, як і всі попередні рази, тільки розчарування. Итак, тема, к которой приковано внимание всего мира. Ночью стало известно. Историческая встреча Владимира Путина и Дональда Трампа пройдет 15 августа на Аляске. Информацию подтвердил помощник российского лидера Юрий Ушаков. Он отметил, американский штат – подходящее место и географически, и в плане общих экономических интересов. Но сама беседа будет посвящена путям решения украинского вопроса. Процесс подготовки непростой, добавил Юрий Ушаков. В ближайшие дни Москва и Вашингтон будут Активно работать над практическими и политическими параметрами саммита. Американская сторона выявила о достигнутой договоренности организовать встречу президентов России и США Владимира Путина и Дональда Трампа 15 августа. Это пятница на Аляске. Россия и США близкие соседи граничат друг с другом и. Представляется вполне логичным, чтобы наша делегация просто перелетела через Перингов пролив и чтобы именно на Аляске был проведен столь важный и ожидаемый саммит лидеров двух стран. Кстати, на Аляске и в Арктике пересекаются и экономические интересы наших стран. Просматриваются перспективы реализации масштабных и взаимовыгодных проектов. Но, конечно, сами президенты, несомненно, сосредоточатся на обсуждении вариантов достижения долгосрочного мирного регулирования украинского кризиса. Если же Заглядывать вперед, то, естественно, ориентироваться на то, чтобы следующую встречу президентов Владимира Путина и Дональда Трампа провести на российской территории. Соответствующее приглашение президенту США уже передано. Идеальную площадку для встречи лидеров двух государств назвал спецпредставитель Владимира Путина, глава Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Дмитриев. Крайне символично и расположение, и временные особенности. Разница между Москвой и Аляской 11 часов. Сейчас там 8 августа, 23 часа. Ну а в нашем Петропавловске Камчатском уже вечер дня сегодняшнего. Исторический саммит на Аляске состоится 15 августа. Идеальная площадка. США и Россия находятся всего в 3,8 километра друг от друга, между островами Диамида, разделенными международной линией перемены даты, одна из которых вчера, вторая завтра. Давайте перейдем от вчера к мирному завтра. Ранее Дональд Трамп сообщил, что рассчитывает провести встречу с Владимиром Путиным 15 августа. Запись разместил на своей странице в социальной сети. Напомню, заявления о готовящихся переговорах лидеров России и США были сделаны после визита спецпосланника Трампа Стивена Улиткова в Москву 6 августа. Владимир Путин принял его в Кремле. Беседа продолжалась около трех часов. А от тепер справді про серйозне, справді про впливове, своєчасне і таке, чого треба брати приклад у росіян. Бо таке ми бачимо вперше. Цирк замість роботи, Хоча ні, таке ми бачимо часто, але ось в якому сенсі. В Ростовській області місцевим чиновникам показували фокуси. Так, та, фокуси, а чому б і ні? В одному із районів на засіданні адміністрації запросили ілюзіоніста. З кроликом ЧБС навіть не знаю, щоб він прорекламував своє восьмихвилинне шоу та знайшов клієнтів і серед місцевих аграріїв. Влада запевняє, що нікого не запрошувала, що артист сам попросився виступити. Але, зрештою, чиновники зайнялися чомусь не справами району, а прям дивилися. Прям серйозно дивилися, як із рукавів ілюзіоніст, фокусник мах та чародей дістає хусточку. Мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube-каналу Курбанова Лайф ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!